Ну, да, а. все. Да, да, Хорошо. да, да. Смотри, я посмотрю Все, да. Хорошо. Добрый, Всем добрый вечер. Хорошо. Да. По той информации, которую мы получали в течение дня голосования, имеем на данный момент, процесс голосования прошел достаточно спокойно и системных нарушений, которые могли бы повлиять на результат выборов в Одесской области, нами не зафиксировано. При этом, к сожалению, мы столкнулись с существенными организационными проблемами. Во-первых, речь идет о качестве списков избирателей, несмотря на то, что реестр избирателей существует уже достаточно давно, и казалось бы, система его обновления, внесения данных о избирателях должна была бы уже быть налажена, эти мертвые души должны были быть вычищены, и мы не должны были бы сталкиваться с какими-то существенными проблемами в этом отношении. Все равно мы получали достаточно много обращений от избирателей и фиксировали достаточно много постов, в том числе в социальных сетях, в которых избиратели жаловались на проблемы со списками избирателей, что они не могут себя найти в списках что они были в электронной базе, но при этом их нет в бумажных в носителях. Мы, конечно, не можем говорить о количестве и насколько это было масштабным явлением, насколько оно повлияло или не повлияло, повлияет или не повлияет на результаты выборов, но к сожалению, количество случаев было достаточно велико для того, чтобы и обращение для того, чтобы говорить о нем как о существенной проблеме, которая заслуживает, заслуживает внимания. Я, соответственно, со своей стороны настоятельно прошу всех избирателей, которые столкнулись с какими-либо проблемами а, относительно списков избирателей, сегодня то есть со, со, уже со 2 апреля обращаться в органы ведения реестра избирателей. То есть если вы не нашли себя в списках, не нашли своих родных, близких, родственников и так далее, не смогли проголосовать, то, пожалуйста, не откладывайте со второго до 15 апреля, не позже обращайтесь в органы ведения реестра избирателей. Они работают в каждой администрации города Одессы и в каждой районной государственной администрации в рабочее время э, вы можете туда э, прийти с паспортом гражданина Украины и написать заявление на включение вас в списках или исправить какие-либо другие неточностей, которые вам не дали сегодня проголосовать. Но это сделать нужно как можно, с, как можно раньше, потому что я напомню, что в день голосования вносить в списки избирателей никто никого не имеет права, даже по решению суда. У нас сегодня, к сожалению, были случаи, когда Избиратели приходили в, на участки с решением суда, будучи уверенными, что у них все в порядке, вот решение суда, и они получат возможность проголосовать, но комиссии их не вносили в списки, потому что они не имеют это права делать сегодня даже по решению суда. Вторая проблема организационная, с которой мы столкнулись, это неправомерные в определенных случаях требования со стороны членов избирательных комиссий по отношению к избирателям. То есть нам приходили сообщения о том, что в ряде случаев члены участковых избирательных комиссий требовали от избирателей правку о регистрации в дополнение к ID-карточки, требовали талон о смене места голосования и даже у нас есть один случай, когда именно из-за того, что у гражданина не было с собой вот этого талона о смене места голосования, ему отказали в бюллетеня. Нам известно, что в некоторых случаях члены участковых комиссий пытались проверять паспорт на наличие фотографии, на которую необходимо вклеить 25-45 лет. Пытались сравнивать подписку в паспорте непосредственно адресом, указанным в списке, списке избирателей. Я хочу подчеркнуть, что все подобные требования со стороны участковых избирательных комиссий являются неправомерными. То есть есть четкое разъяснение Центральной избирательной комиссии, в которой сказано, что, во-первых, участковая избирательная комиссия не уполномочена проверять паспорт гражданина на правильность оформления. То есть есть фотографии, нет фотографии, это не проблема участковой. Кроме этого, она не уполномочена свечать прописку с данными в списке. И тем более, если прописка не отличается от регистрации данных в списке, то это не является основанием для выдачи бюллетеня. То есть позиция Центральной избирательной комиссии однозначна. Если гражданин есть в списках, у него на руках паспорт гражданина Украины, который удостоверяет, что это он, то участковая избирательная комиссия обязана выдать гражданину бюллетень без лишних требований из вопросов. Опять же, я не могу говорить статистически, сколько было подобных случаев, но, к сожалению, это было достаточно. Но ну, это не были единичные случаи. Я, насколько понимаю, зачастую избирателям удалось отстаивать свои права. Но все-таки, как я уже говорил, у нас есть факты, когда из-за отсутствия талона о смене места голосования избиратель не получил и не смог реализовать свое право голоса. Соответственно, я настоятельно попросил участковой избирательной комиссии до второго тура более, более серьезно подготовиться, окружные избирательные комиссии еще раз провести с участковыми инструктаж по этим вопросам, еще раз акцентировать внимание, что они не имеют права, не должны требовать у избирателя какие-то дополнительные документы, которые не предусмотрены законодательством, проводить какие-то проверки, на которые они не уполномочены, а избирателя еще раз призываю. Настойчиво отстаивать свои права, если вам не предоставляют бюллетень вот на основании того, что там у вас нет справки о регистрации, у вас есть другая регистрация в паспорте, чем э, те адреса, которые входят в участок, нет фотографии или нет талона об, о, о смене места голосования, то э, настаивайте на то, что вам должны выйти в бюллетень, если отказываются, зовите наблюдателей, составляйте акт, вызывайте полицию обращайтесь к нам, будем вместе отстаивать э, ваши права. Если говорить о тех нарушениях, э, которые нами э, все же зафиксированы, я, во-первых, э, еще раз хочу подчеркнуть, что эти нарушения преимущественно носили единичный, несистемный э, характер. И, как я уже сказал, на данном этапе мы не можем говорить о том, что они как-то могут э, существенно повлиять на результаты голосования и обвинить их можно в следующей групу. Ну я думаю, что все наслышаны о ситуації в измаиле на двух участках на сегодня прогремела на всю Украину. Суть вопроса в том, что две участковые комиссии проштамповали э, свои бюллетени печатями с других участковых избирательных комиссий, то есть не теми печатями. Как, печать, как чужие печати попали на участковые комиссии? Почему участковые комиссии, те исполнители, которые штамповали бюллетени, не обратили сразу внимания на то, что это не их печати? Ну, ответить однозначно сложно. Я предполагаю, что, скорее всего, это человеческий фактор максимум, кто-то кому-то за что-то в комиссиях решил отомстить либо пошутить, но это точно не какая-то там спланированная технология, потому что ну, делать, делать подобное на двух участках города Измаил, в городе Измаиле абсолютно бессмысленно, оно ничего не меняет в выборах президента. Соответственно, состоянием на утро понедельника один участок открылся, выдавал бюллетени с риском, хотя был риск, что они будут признаны недействительными. А второй участок был закрыт и ждал подвоза бюллетеней из Центральной Ждательной комиссии. По состоянию на после обеда, вот на, когда я выезжал к вам на брифинг, то центральная избирательная комиссия приняла решение э, на том участке, который все же открылся и выдавал бюллетени, считать эти бюллетени действительными, то есть вопрос снят, эти бюллетени будут засчитаны, голоса не пропадут, причем, что явка там была достаточно высокая, из двух тысяч человек на на вот состоянием после обеда проголосовала практически тысяча. На, том, на тот участок, который был закрыт, бюллетени подвезли, и он после обеда начал работать. Сейчас там достаточно большие очереди, но я хочу подчеркнуть, что согласно законодательству все избиратели, которые на момент наступления 20.00 находятся на территории избирательного участка, имеют право проголосовать, независимо от того, сколько на это потребуется времени. То есть в 20:00 на участок не могут зайти новые избиратели, но все те люди, которые на момент 20:00 находятся на избирательном участке, должны получить бюллетени и должны получить возможность проголосовать. Участковые избирательные комиссии обязаны это выполнить. Значит, следующая группа нарушений. На самом деле мы зафиксировали только одно такое нарушение. Как я уже сказал, это неправомерный отказ в выдаче бюллетеня по причине того, что у гражданина не было с собой талона о смене места голосования. Но при этом, как не парадоксально, мы фиксировали и выдачу бюллетеней без должных оснований. Причем таких случаев случаев больше, мы зафиксировали несколько случаев, когда участковые избиратели комиссии, выдавали гражданам бюллетени без паспортов, либо на основании решений суда. И в том числе был один случай, когда гражданина даже внесли в список избирателей из них выборов. Но опять же, это единичный случай были попытки выноса бюллетеня за границы избирательного участка в 136 округе, это Суворовский район, дважды с одного и того же участка настойчиво пытались вынести бюллетень. Я, насколько могу предполагать, для того, чтобы запустить карусель, обе попытки были э, пресечены э, и бюллетень вынести не удалось. Фиксировали мы единичные факты нарушения тайны голосования, то есть фотографирование бюллетеней в, а, непосредственно в кабинке. Есть у нас одно серьезное нарушение, в, это неправомерное изготовление протокола в селе Мир Намбеляевского района. Участковая избирательная комиссия после обеда начала готовить протокол о подсчете голосов. То есть глава участковой избирательной комиссии, начала готовить протокол о подсчете голосов, носить туда предварительную информацию, то есть данные о избирателях, которые есть в списке у тех, кто голосует на домой и так далее. Я подчеркну, что закон категорически запрещает это делать до конца голосования, потому что такие протоколы затем могут э, использоваться как заготовка для фальсификации. То есть в них носится вся информация, которая есть на момент голосования, их подписывают все члены избирательных комиссий э, с тем, что вот мы поедем в окружную. И нам скажут составлять уточненный протокол, если у нас какие-то ошибки есть, и чтобы мы не возвращались домой, вас всех не вызывали. Вот у нас есть уже готовый черновик протокола, в который мы просто потом там впишем нужные цифры и исправим то, что нам сказала исправить окружная. Но в то же время этот протокол может быть использоваться, такая пустышка может использоваться не для того, чтобы исправить технические неточности и не собирать снова, снова комиссию, а для того, чтобы писать туда совершенно другие. И результаты выборов пока, э, пока остальные представители комиссии этого не видят мы наш наблюдатель вызвал полицию на избирательный участок туда приехал представитель окружной э, на данном этапе у участковой комиссии пояснила что это был просто черновик и она не собиралась там собирать все подписи и так далее. То есть, насколько я знаю, пока расследование не, не начато, но мы за ситуацией следим. Кроме этого, ну как вы все могли наблюдать, мы фиксировали нарушение запрета на агитацию сегодня, то есть ряд кандидатов разместили борды, которых, на которых прямых призывов голосовать за них не было, фамилий не было, но стилистика, слоганы были всем понятны и вызывали однозначно ассоциации с конкретными кандидатами. Кроме этого, наблюдатели от команды Зеленского на на участках имели большие, большие, я подчеркиваю, бейджи в цветах компании, которые тоже можно, соответственно, считать ну, таким, можно считать скрытой агитацией. Далее, мы продолжаем наблюдать за завершением голосования. Наши наблюдатели будут находиться на ради участков и мониторить процесс подсчета голосов. Кроме того, наш наблюдатель находится в окружных избирательных комиссиях, где после 20.00 уже должно начаться непрерывное заседание. И с, через некоторое время туда начнут поступать, приезжать участковые для передачи документации. Мы этот процесс тоже будем мониторить. И завтра в 13.00 здесь мы дадим брифинг, на котором представим результаты наблюдения за ходом подсчета голосов, за процессом установления результатов в окружной, а также представим результаты параллельного подсчета голосов, поскольку наша организация в Одесской области и всеукраинская сеть опора в Украине в целом сейчас на этих выборах реализует э, параллельный подсчет голосов. Это технология, которая позволяет на основании протоколов из избирательных комиссий по специальной выборке отобранных определить максимально точно предварительные результаты выборов. То есть по состоянию на 13.00, если все сложится, все участки, которые включены в нашу выборку посчитаются на тот момент, мы уже сможем говорить о, и о результатах голосования в целом. Пожалуйста, если есть вопросы. У меня пока только один вопрос. Да. Вопрос связан с экспериментологией. Да. Я говорю, давно живу, и далеко не первый в только я участвовал, был период, когда действительно без двигательного того, насколько я помню, вот, если человек менял по каким-то своим переходам, ну, был еще где-то, место голосования, то никто у него требовали. Как это происходит сейчас? То есть, если человек список, даже если он там не, ну, не, не постоянно не проживает, то члены комиссии не могут задать ему вопрос, почему? Да. Потому что этот вопрос решается не ими. То есть поменялась технология. Тогда, когда были у нас именно открепительные талоны, технология была такая. То есть человек получал открепительный талон, в день выборов на участке был дополнительный список пустой, пустогравка, в который его вписывали, когда он приезжал с талоном. Соответственно, это создавало возможности для злоупотреблений, потому что люди собирались автобусы, в которые сажались люди с пачкой открепительных талонов, и эти автобусы гастролировали по разным участкам, их там вписывали, вписывали в списки, поскольку либо члены избирательных комиссий были подготовлены и знали, что приедет автобус и нужно вписать, либо у них на тот момент не было возможности, у них не было оснований не вписывать потому что по закону есть талон, есть фотографку писали, а узнать, голосовал ли этот человек на другом участке, они не могли, у них не было связи. Сейчас ситуация и технология совершенно другая. То есть смена места голосования происходит следующим образом. Избиратели заблаговременно, я подчеркиваю, заблаговременно, не позже, чем 5 дней до дня голосования, обращается в реестр избирателей и пишет заявление о том, что я хочу поменять место голосования. Соответственно, реестр избирателей в, в изготовлении уточненных списков избирателей, вычеркивает, условно я подчеркиваю, условно вычеркивает его по тому месту жительства, где э, регистрация, где он регистрирует, э, голосует обычно, и вносит в списки по тому месту, куда он попросил его внести. Таким образом исключается возможность, что он кратно голосует. И таким образом это не вопрос участковый, есть у него прописка или нет прописки, есть талон или нет талона. Этот вопрос уже решен в реестре и задачи участковой просто Но выдать. Если коллеги, позвольте, у меня пока нашел возник еще один вопрос. с параллельным подсчетом голосования. Скажите, вот какова будет ваша реакция, возможно, если Проведенный э, параллельный подсчет и официальный существенно возойдутся. Значит, если проверен, проведенный параллельный подсчет голосов и официальный существенно разойдутся, и мы перепроферив свою технологию, будем уверены, что у нас ошибки нет, значит, э, мы имеем место, скорее всего, с э, фальсификацией результата голосования. Это будет публичное заявление об этом. То есть для того и проводится нами параллельный подсчет голосов, как один из предохранителей против системных фальсификаций на выборах президента Украины. И я хочу подчеркнуть, что технология параллельного подсчета голосов реализуется в Украине не в первый раз общественными организациями, и лично мы не в первый раз принимаем в этом участие. То есть она опробирована и зарекомендовала себя достаточно хорошо. То есть если все сделано правильно, то результаты, которые дает параллельный подсчет голосов, они мало чем отличаются от э, результатов э, официальных. Есть, есть тоже уточняющий вопрос. Здесь, вы уже задать, когда вы позволите себе вас спросить. Дальше вопрос, который канал Украина, может быть, об этом уже говорили в начале, но мы, к сожалению, не А На каких участках нарушали члены комиссии выявляли нарушение, то есть они нарушали тем, что отказывали в голосовании людям, у которых есть один паспорт, но нет вот этого документа. Это один участок, это, либо это один член комиссии, или это какая-то вот система? Сколько но, кризис, значит, кризис? Статистически у нас этих данных нет. Вместе с тем, это точно был не единичный случай. То есть, опять же, я не могу говорить, в каких случаях отказали и не дали бюллетень, но то, что такие вопросы возникали не единорально ну, неоднократно со стороны членов избирательных комиссий, это точно. Это город или то. область? ну, преимущественно это, ну, это город. то, что, что на, та информация, которая у нас была, это город. Да. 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 Вот. Все-таки все же хотелось бы уточнить люди, наверное, которые спустя там, 5 часов да, приходили на участок, но он был закрыт, они развернулись, ушли. Какое примерно может быть их количество? Как это вообще может повлиять на результат голосования? Значит, по Измаилу это вряд ли повлияет, повлияет существенно, потому что в Измаиле ни один, ни два участка, достаточно большой город. Конечно, к сожалению, будут, есть такие избиратели, которые не вернулись на этот участок. В то же время на момент открытия участка там образовалась очередь, то есть достаточно большое, соответственно, достаточно большое количество избирателей все-таки были настойчивыми, дождались или пришли повторно. Точные данные по этому участку мы узнаем вот буквально совсем уже скоро. Тогда сможем об этом говорить. Понятно, что в любом случае это ну, определенное ЧП, да, и понятно, что, и понятно, что в любом случае какое-то количество избирателей из-за этого проголосовать не смогло, и это исключительно прискорно. Ну, то есть это уже, к сожалению, не исправишь. Ще запитання, і я хотів якраз у продовження. Скажіть, могли б ви окремити, скажімо, 4-5 подібних грубих порушень, які були вдані процесі голосування? А, ну як я вже сказав, якщо говорити про грубі порушення, але знову ж таки підкреслю, вони є, ну, носять переважно поодинокі характер, це без безпідставна видача бюлетеня без належних підстав. Це спроба виносу бюлетеня. Це виготовлення, ви неправомірне виготовлення протоколу. Про яке я розповідав розповідав білявці, і це відмова від надання бюлетеня. безпідставна відмова від надання бюлетеня. Я Виокремив саме ці порушення, оскільки вони, по-перше, безпосередньо пов'язані з реалізацією виборчого права, або можуть, ну, можуть вплинути на результат э, голосування, ну, як, наприклад, спроба винесе бюлетеня, могли вплинути, або неправомірне виготовлення протоколу. Тобто, якщо говорити про тяжкість, то це найбільш тяжкі. Але водночас, як я сказав, нам це. Скоріж поодинокі порушення, якщо не говорити про за виключенням неправомірного ненадання бюлетенів. Тобто нам нами зафіксований один тільки випадок, але ми можемо підозрювати, що їх може бути більше. Виносу один, ви а виносу ви, ви, Винести намагалися на, на одній дільниці і так само на одній дільниці нам недостально засфіксовано, що не надали бюлетень, без, безпідставно не надали бюлетень. Це по одному випадку в місті? По одному випадку в місті. Я не, я, не виключаю, ну, я не виключаю, тому що це достатньо, достатньо типові порушення і враховуючи ту кількість скарг, яку я спостерігав, ми спостерігали в соціальних мережах, до нас звертались на гарячу лінію е, щодо певних вимог дільничних виборчих комісій, там додаткових документів, то що я можу припустити, що, на жаль, ми можемо мати ще якусь кількість таких випадків. Уточните, в Ізмаївському так? в Ізмаїлі там передбухло Так. двох хлопчатків. Так. Ну, зараз це питання, але зараз це питання вирішено. Взагалі воно мені, мені і вся епопея пов'язана з цими дільницями, трохи мені нагадала день, день, раді, день Радіо, бо це був такий марафон, всі постійно слідкували, що ж відбувається з цими дільницями. Це саме в місті. Це так? саме в місті. Анатолій, ситуація, як є в колегі ситуація якісь моя кожу. Вот, ситуация с э, его головой. Вы наверняка слышали, да, то, что произошло сегодня утром, то, что происходило в течение э, трех дней перед выборами, то, что были многие жалобы. Что сейчас да. известно? Известно то, что... А, я... Да, да. Нашел наперед. Знаю, по одним данным канала, например, вот то, что ушел сам голова из своего кабинета. Что на данный момент известно я, насколько, то, что мне известно, что там действительно последние дни возникали, системно возникали конфликты с головой на почве того, что голова почему-то решил, что э, он не будет отдавать э, удостоверение официальных наблюдателей от партии доверенным лицам, а он хочет, чтобы каждый наблюдатель прибыл в комиссию и получил удостоверение лично. Ну, на мой взгляд, это, э, во-первых, законодательство не регламентирует этот вопрос, и нигде в законодательстве нет чтобы каждый наблюдатель получал лично. Во-вторых, доверенное лицо партии кандидата для того и существует, чтобы э, быть э, вправе реализовывать подобные действия, подавать какие-то документы, получать какие-то документы, чтобы не кандидат приезжал, не вся партия приходила или весь штаб приходил с троем, а доверенное лицо, уполномоченное на это э, кандидатом, приезжало, получало, отдавало документы. То есть и я никогда, сколько лет наблюдаем за выборами, никогда подобного требования ни от одной окружной избирательной комиссии не было. То есть, на мой взгляд, это требование не совсем правомерное, не совсем правомерное и точно было деструктивным, из-за чего возникали скандалы и конфликты. Причем, я подчеркиваю, я слышал о конфликтах не с одним, не с одной партией, не с одним кандидатом. То есть, ну, соответственно, речь не идет о том, что просто вот Два человека как-то не сошлись друг с другом, это межличностные какие-то вопросы. Речь идет о системном явлении. Насколько мне известно, были обращения от штабов в судебной инстанции. То, что мне известно опять же, то по крайней мере один из штабов проиграл суд первой инстанции. Не знаю, как они составляли заявление, чем руководствовался суд. Я не вникал в эти детали, не имею этой информации они собирались подать апелляцию. Центральная избирательная комиссия, насколько опять же мне известно, от разрешения этой ситуации сама, либо заявила, что она не может повлиять на, на кандидата. Вопрос к штабу Таруты, который, от которого на, на, главу комиссии, вопрос к штабу Таруты почему они не повлияли на своего представителя, потому что глава комиссии от них и не разрешили эту однозначно деструктивную ситуацию остается открытым. На данном этапе, насколько я понимаю, все-таки, ну опять же, мне неизвестно, кто получил удостоверение, кто не получил. Решать уже сейчас этот вопрос ну, практически бессмысленно. Но у нас впереди второй тур, и, и, и на мой взгляд, все-таки э, Глава окружной избирательной комиссии ну, должен отказаться от этого требования и действовать в соответствии с законодательством. То есть все удостоверения должны получать доверенные лица и все для того, чтобы не было почвы для ненужных конфликтов. У У меня просьба. Зашифровано. Данные по вашему вопросу, Будут нам как раздать на печатном варианте. Но если они у нас будут на печатном варианте, Стрелял, как нас стоял. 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 А стоял? Нет, он тоже стоял.